Однажды сердитый северный ветер и солнце затеяли спор о том, кто же из них сильнее. Долго они спорили и решили испробовать свою силу на одном путешественнике. Ветер сказал: «Я сейчас вмиг сорву с него плащ», и начал дуть. Он дул очень сильно и долго, но человек только плотнее закутывался в свой плащ. Тогда солнце начало потихоньку пригревать путника. Он сначала опустил воротник, потом развязал пояс, а потом снял плащ и понес его на руке. Солнце сказало ветру: «Видишь, только добром и лаской можно добиться гораздо большего, чем насилием».